просим понять, простить. Мы в поисках разных слов самовыражения, наверное. Будьте, пожалуйста, послабее. Будьте, пожалуйста. И тогда подарю тебе я чудо запас. И тогда я вымахну, вырасту, стану особенным. Из горящего дома вынесу тебя сонным. Я решусь на все неизвестное, на все безрассудное. В море брошусь пустое, зловещее. И спасу тебя. Это будет сердцем верено мне, сердцем верено. Но ведь ты же сильнее меня, сильнее, увереннее. Ты сама готова спасти других от уныния тяжкого. Сама не боишься ни свиста пурги, ни огня хрустящего. Не заблудишься, не утонешь, зла не накопишь. Не заплачешь и не застонешь, если захочешь. Станешь плавный, станешь ветреный, если захочешь. Мне с тобой такой уверенный, трудно очень. Хоть нарочно, хоть на мгновение, я прошу проверить. Помоги мне в себя поверить, стань слабее.